Так, дорогие блохненцы, я тут в Москве нахожусь. Вот здесь, посмотрите, все прям заметает. Вот такие метели жуткие, тротуары более-менее еще ходить можно. Вот, как говорится, сегодня уже 17 января 2024 год. И завтра будет потепление до минус 2 градусов. Вот. Так что не забываем писать комментарии, как там Блохна поживает, как другие города поживают. Жизнь прекрасна, когда пьешь не спеша лимонад, колокольчик. О, как замело, да? Так что сугробов очень много. Жизнь потихоньку всех радует. Кто-то катается на лыжах, кто-то ходит пешком. Как думаешь, что это за штуки такие? Вот эти, да? Выхлопные газы входят. Вот. Ну что ж, всем хорошего вечера.